Легше пройти через голчене вушко, ніж багатому в Боже царство війти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного, хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Ви дивитесь християнську телевізійну передачу для всіх людей, мир вам! Якщо у вас, шановні друзі, виникне бажання до нас зателефонувати, або ви захочете придбати в нас в подарунок календар на 2016 рік, будь ласка, телефонуйте на номер.

Шановні добродії, у нас, у нас гість з міста Києва, пастор церкви Ковчег, директор Слов'янського євангельського товариства Муратаїв Руслан Рашидович. В нього батько Татарин, а мама Українка з Хмельницької області. Тому і він голова Слов'янського товариства. А наша тема доленосна помилка. Руслане Рашидовичу, я вас вітаю. У нас на в івано франківській області. І перше в мене запитання, традиційне запитання. Які ваші перші враження від нашої області? Добрий день, вітаю вас всіх слухачів. Ну і Добрий вечір, тому що у нас і рано і вечором дивляться. Добрий і добрий вечір <світ> заодно. Е, так, я вперше в Івано-Франківській області. І дуже цікаво, подивитися на Карпати з цієї сторони. Тому мене вчора повозили і навіть до підніжжя говерли. Я побачив і річки, і долиниці, і гори, які є. Побачив різні місця. Ну вражений, ще й сніг випав, то така, як трошки зимова ситуація тут. От. Так, хоча Ду дуже то... радий побувати у вас в області перший раз. Хоча у нас ще осінь, так? Надію, ще не останній. Я хочу зачитати разом з нашим глядачем уривок з Євангелія від Марка, 10 розділ, 17 по 27 вірші, щоб ми разом пороздумували над цим текстом і дізналися, що Бог говорить до людей. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його, учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Ісус же йому відказав, чого звеш мене добрим. Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому, Учителю, це все виконав я ще з малку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: Одного бракує тобі, іди. Розпродай, що маєш, та в вбогам роздай, і матимеш скарб ти на небі, по тому приходь та й іди вслід за мною, узявши Христа. А Він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки Він мав, і поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: Як тяжко тим, хто має багатство увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів його, а Ісус знову відповідь каже до них: Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в царство Боже, верблюдові легше пройти через голчене вушко, ніж багатому в Божє царство увійти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного, Хто ж тоді може спастися? Ісус же поглянув на них і промовив: Неможливе це людям. А не Богові. Бо для Бога можливе все. Отже, цей юнак э, відійшов від Христа. Ми знаємо цей текст Євангелії, паралельні місця, э, інші місця в Євангелії. Яка основна помилка багатого юнака щодо розуміння Божих заповідей. Тут цікава ситуація. Этот юноша спрашивает, як мне что мне делать, чтобы наследовать жизнь вечную. И здесь Иисус Христос напоминает ему заповеди. Это несколько заповедей из десяти заповедей. И вот реакция этого юноши на то, что он услышал эти заповеди, говорит, учитель, все это сохранил, я от юности моей. Вот здесь вот есть одна э, такая ошибка, которую допускают многие люди. Они слышат Божьи заповеди или все их знают эти заповеди или частично знают и думают о себе, что они эти заповеди соблюдают. Он говорит: я от юности сохранил, то есть с детства я, я знаю и выполняю эти заповеди. И поэтому эта ошибка распространена не только у него была тогда, и, но и сегодня много украинцев сегодня думают, что если он никого ну, не убил, ничего не украл, они о себе так думают, что они именно такие, тогда с ними все в порядке и заповеди я знаю, со мной нет проблем каких-то. И это go... Гов... доленосная помилка. Да, так? да? и они говорят, говори, говори что-нибудь такое, что мне нужно. А Иисус Христос специально поставил перед ним, так сказать, зеркало закона, чтобы туда человек посмотрел и увидел свои недостатки. Потому что цель закона, во-первых, показать стандарты Божьи. Все ну, э, десять заповедей и другие заповеди, да. то есть старый да, заповедь, да в пятой книге, это есть закон, закон Моисея или закон Божий. Да, и закон, во-первых, показывает стандарты Божьи, чего реально хочет Бог от людей. Но э, мы знаем из других текстов, сколько раз Бог говорит через других авторов, говорит, ну невозможно соблюсти все заповеди и сто процентов их выполнить. И поэтому апостол Павел говорит, нет праведного ни одного. Он цитирует Ветхий Завет и говорит, все совратились с пути, до одного негодны. И апостол Яков говорит, если ты соблюл все заповеди, но хотя бы если ты одну нарушил, ты виновен перед всем, законом. Это все равно, что э, окно можно разбить большим камнем, большим каким-нибудь грехом, так сказать, или очень маленьким. Но целостность стекла нарушена. Закон таким образом нарушается. И вот одна, один момент, стандарт показать, стандарт Божий, да? А второй момент, закон показывает э, нашу греховность. Представьте, что у вас есть температура, вы чувствуете себя заболевшим. И что вы делаете? Вы берете термометр, и термометр показывает вам вашу температуру. Вы понимаете, что вы больны, вам нужна помощь. Но термометр вам помочь не может. Он только показывает состояние вашей температуры. Закон точно так же по этому подобию показывает, так сказать, температуру нашей греховности. А сам закон помочь не может, и поэтому, когда юноша говорит со мной все в порядке, Иисус говорит, тут даже есть слова такие. Он взглянув на него, полюбил его и сказал ему. Он посмотрел и говорит, если бы ты знал свою большую проблему, что там происходит, не закон тебе должен помочь, а что-то другое. И вот здесь угу, он, угу. здесь он говорит другое еще одно условие. Яка основная перешкода была у этого юнока на шляху в царство Божие? Вот. Вот здесь вот как раз Иисус, видя сердце этого человека, видит его, ну, поскольку Иисус Христос – это Господь и, и Бог, и знает мысли людей, знает их сердец. Он здесь увидел и говорит, знаешь, есть в тебе проблема одна. Ты думаешь, что с тобой все в порядке. Так многие люди думают. Внешне порядочные люди на работу ходят, семьи имеют, детей воспитывают. Ну, казалось бы, все в порядке. И здесь Иисус Христос говорит ему что-то сделать, то, что в самом сердце, в самом, так скажем, уме и в, ну, то, что мы говорим, в душе самое ценное, раздай нищим то, что все имеешь, будешь иметь сокровища на небесах. И приходи, последуй за мною, взяв крест. И здесь этот, этот юноша молодой, смутившись от этого Слова, отошел с печалью, потому что у него было большое имение. И Иисус Христос, поясняя ученика, Потом говорит, как трудно надеющимся на богатство войти в Царство Божие. Оказывается, далеко вот там глубоко в сердце у этого юноши надежда на богатство. И, кстати, одна еще одна из ошибок этого человека, он думал, раз он богат, значит, Бог меня благословляет, значит, со мной все в порядке. Почему? Потому что я все заповеди исполняю. Вот такая вот закономерность, цепочки цепочка логичная. Не юнака, а и Теж саме таке було уявлення, так Возможно. можливо, євреїв було таке уявлення раз. Да. Э, тому що чому вони, э, вони жахнулися? Коли Христос да. сказав, що як тяжко війти тим, хто має багатство в царство, боже, вони жахнулися. Як? Якщо не всі входять, то ніхто входить. Так, і тут виходить, а як далі жити, і що відбувається? Ісус Христос. Проверяете его, сердце, он говорит: у тебя есть большущая проблема. Вы uh -huh. знаете, у нас у каждого есть какие-то моменты, которые ни, никто сейчас не требует. И нет в одном Завете такого полного учения, чтобы нужно быть бедным, ходить с котомкой по улицам и быть верующим. Uh -huh. У нас есть много заповедей, нужно растить детей, нужно строить и работать своими руками. Есть нормальные вещи все. Но просто проблема внутренняя, у этого молодого человека была при, очень сильное при, при, притяжение к этому богатству. Он не может без него. И если для него Иисус Христос авторитет, он мог бы сказать, да, Господи, ты видишь мое сердце, я понимаю, что вот здесь я как раз вот неправ перед Богом. Мне нужно это оставить. В моем сердце богатство важнее, чем Бог. Тогда бы совсем по-другому была бы эта история написана, и ситуация была бы. Но здесь он вместо Бога имеет богатство, как за Бога здесь. И вот это мешало ему войти в Царство Божие. Я помню, как я был uh -huh. э, пареньком, который с детства знал, слышал Евангелие. Вот, и мои бабушка с дедушкой верующие, там много родни верующие, они мне рассказывали Евангелие. Но я в душе глубоко знал, что есть вещи, которые я люблю, к которым я привязан, э, которые мне мешают быть полноценным верующим. То есть я понимаю, что мне нужно с этими ну, да, вещами, моментами, с любовью к чему-то надо расстаться. И быть верующим, как тут сказано, Иисус говорит: приходи, следуй за мною, взяв крест. Я помню, как один молодой парень, который стал верующим, он пришел ко мне и говорит: слушай, ну ты же веришь в Бога, ты знаешь Евангелие, что тебе мешает быть полноценно вот идти за Иисусом Христом? Что тебе мешает полноценно быть верующим, открытым, э -э -э, так скажем, да? И я ему говорю: ты знаешь, есть у меня несколько моментов, которые я не могу оставить. Они меня притягивают очень сильно, и это мешает мне быть верующим. Он говорит, так выбрасывай это из жизни, оставь это. Я говорю, это очень трудно. И вот здесь Иисус говорит, человеком это невозможно. Ученики спрашивают, кто же может спастись тогда, раз такой хороший человек к тебе пришел, в Заповеди все соблюдает. Иисус говорит, человеком это невозможно. Почему? изменить свою привязанность, изменить свою, так сказать, природу греховную и полноценно Богу служить просто невозможно. Мало того, у нас есть целая цепочка, или, или цепь такая даже, состоящая из разных звеньев грехов, которые мы уже за собой тащим, и нужно, чтобы кто-то эту цепочку целую греховности так скажем, нас освободил от этого рабства, чтобы мы были свободны и служили Богу. Поэтому Он говорит: Богу возможно освободить вас от разных привязанностей, от любви к чему-то, которые Бога заменяют. И вот этот момент, который здесь Иисус говорит, в Евангелии, оно, во-первых, человек должен что? Осознать, что Он без Бога пропал. Юноша, посмотрев на заповеди закона, сказал, со мной все в порядке. Вот, вот, вот где э, большущая ошибка, угу. и это определяет его дальнейшую судьбу, что с ним будет, потому что он не хочет признать, что с ним есть какая-то проблема, и он не может быть Царством Божьим. По его меркам он может быть Царством Божьим, что ему не хватает еще. До самого головного не вистачає, а создання своєї гріховності не вистачає. Mm -hmm. Що Отже, он без Бога погибший. Руслан Рашидовичу. Yeah. Э, перше, що ми э, тут ми бачимо, і Боже Слово говорить, що десь mm. заповідей, вони існують не для того, щоб нас спасти. Це неможливо. Э, людина не може э, спасти себе через виконання десь заповідей. Десь заповідей просто показують Божий стандарт і показують. Э, що ми і грішні, да. як зеркало, це Очень показує, точно. що ми і да. грішні. І основна е, проблема цього е, юнака це було багатство. У кожного з нас є свої проблеми, так? які нам заважають да. е, прийти є. до е, Бога, до Христа. Якщо неможливо увійти в Царство Боже, виконуючи Божі заповіді, то як тоді нам опинитися в Царстві Божому? Угу. Як спастися, так? якщо не через заповіді? Да, Ісус Христос в этом же від Марка Записано, как он проповедовал, что он говорил. Он говорил, приблизилось время, э, приблизилось Царствие Божие, покайтесь и веруйте в Евангелие. И вот смысл Евангелия. Во-первых, покаяние это, это осознание своей греховности. Человек говорит, да, я не дотягиваю до стандарта Божьего. И такое наступает сокрушение внутри. И человек говорит, я, я просто... Понимаю, что я сам не смогу. Спасите меня кто-нибудь. И покаяние это такой разворот в жизни. Я шел от Бога. Я поступал неправильно. Но теперь, как бы до меня дошло это. Что же делать? И Иисус говорит, верю в Евангелие. То есть развернись. И теперь Евангелие состоит вот в чем. Евангелие означает из греческого языка добрая новость. Угу. Радостьная извистка. Да. на украинской мове. Что она означает? Это значит, что человек, который создает себе грешника. У него есть возможность спастись, но только не по его добрым делам, не по соблюдению заповедей. А как апостол Павел пишет в послании римлянам, он говорит, «Все согрешили и лишны славы Божьей, нет праведного ни одного». И дальше написано, «Получая оправдание даром по благодати Его, по благодати Божьей, искуплением во Христе Иисусе». Что получается? дар спасения, прощения грехов можно получить только даром. Тут так и сказано. Як даром. даром. Э, да. По благодати, по Божьей доброте, по Божьей милости. Да, благодать это незаслуженная милость. Мы не можем заслужить его расположение. Почему? Мы грешники. Мы уже проштрафились перед Ним. И здесь сказано, какая цена. Кто же отвечает за наши грехи? Искуплением во Христе Иисусе. Иисус Христос взял на себя наши грехи. Все вот эти разные недочета, которые мы не можем по Божьему стандарту выполнить. И сам Бог предложил в жертву умилостивление Иисуса Христа, в крови Его. И вот написано дальше, через веру в Иисуса Христа мы, мы получаем это прощение. И дальше апостол Павел говорит, «Итак, мы признаем, что человек оправдывается верой независимо от дел закона». То есть независимо от соблюдения этих дел закона. Это не означает, что уверовавший человек потом не должен соблюдать Божьи заповеди. Он, он знает эти заповеди и старается соблюдать. Но само оправдание и спасение получает не за соблюдение этих заповедей, а потому, что верит в искупителя, верит вот в эту жертву умилостивления. Которія знаходиться в Ісусі. Віра в Ісуса Христа, як Віру жертву за Христа. наші да. гріхи. Віра в Ісуса Христа, як Господи Спасителя. Бо, якщо можливо, спастися заповіді, для чого Христос приходив, для да. чого Христос страждав на Христі. Так, цей цей... Да, я читав із послання к римлянам 3 глава, з 23 стиха по 25. Mm -hmm. И 28-й, в принципе, в этом, mm -hmm. в, в этой, в в этом послании. И в этом в на время. завершение ваши побажания нашим глядачам. Да. Друзья дорогие, я читаю Евангелие, читаю Библию уже больше 20 лет. Лучшие книги пока за это время и сколько читал раньше, я, я не нашел. Многие, кто изучают Библию, читают, они находят самое большое удовольствие и самую большую жизненную опору в этой книге. Мало того, что здесь сказано о спасении, как обрести спасение, так здесь говорится, как и жить в практических наших повседневных делах, как детей воспитывать, как с женой правильно поступать, как реагировать на разные ситуации, которые в стране творятся, где найти мир и покой. В Библии сказано, как это делается. Потому что есть живой, истинный Господь, который не оставляет ищущего его. Вот поэтому желаю читать Библию, изучать ее, найдет для себя. Да, все ж дуже можна. дякую <клес> Руслан Рашидовичу. Нехай Бог благословить вас. Нехай Бог благословить місто Київ, нашу Іван Франківську область, всю Україну. Хай цей мир Божий mm. буде в наших серцях і буде в нашій країні. Да, дякую так. вам, мір вам.